Думаешь, Зеленский мог бы предотвратить его? Все наоборот. Об этом вообще? Нет, нет он, он, он мог сделать так, чтобы его не было. Нет. Ну, смотри, об этом вообще никто не говорил, и я это еще ни с кем не обсуждал. Вот у меня есть такая мысль. Вот почему никто об этом не говорит, что приход Зеленского к власти. Вот, то есть это нужно было всем понимать и Украине и западным партнерам, что приход Зеленского к власти это уже лучший, лучший сетап для Путина для нападения. Вот смотри, Путин смотрит. Был президент Порошенко. Он какой-то там функционер, в прошлом политик. Э, э, Восемь э, лет то, То есть у Порошенко уже какой-то опыт был. Он уже понимает, что такое война, что такое Россия. Первый Минск, второй Минск и так далее. И приходит Зеленский, который человек из шоу-бизнеса, и вот это шоу. К слову, кстати, в каком-то году даже